Товарищ Сталин же страшно боялся украинцев. Он больше всех, больше, чем узбеков или киргизов боялся. Потому что вот национальное сознание именно украинцев развито больше всего. И, и национальное движение, он боялся именно проявления национализма в Украине. Да? Или национального, не национализма, а национального. Поэтому все было придавлено, но все-таки были какие-то квоты на украинское. Да? Ну, многие да, свободно говорили на украинском языке. Из моих знакомых. Но ну, писатели все на украинском языке говорили. Верховная Рада на украинском языке была. Шелест очень много сделал же для языка. Да. Он же языка не знал. Он перешел, выучил украинский язык. Я хорошо помню, что мне родители говорили, что он нанял преподавателя. И выучил украинский язык. Он харьковчанин, русскоязычный. Тема была одна. Привези горилку с перцем. И все. Конечно, имперские у них эти... Настроение, конечно.